Смайл, и со мной еще не работает Ева. Мы с ним общаемся через чат. Мы еще не будем показывать, как переходить тему. У нас двоих уже есть она. Вообще вот 1500 какого-то у меня 1976. Так, мы просто следуем за Севой. И он будет показывать, а я говорю. Также у него может быть ролик будет хорошо, пока он не вернется. Вот, мы пришли сюда. Также вам надо выполнить квест, который я расскажу в следующем ролике. Если мы подходим к нему, возможно, он нас допустит к этому квесту. В общем, он вам скажет, что у него проблемы с репидой. Если мы убьем его, то мы пойдемте в кафе. Дальше он пишет, что там про какого-то рыжего короля. Не знаю, что он напишет. В общем, дальше нам надо уже из кафе идти в локацию, которую мы только что видим. У него ангел я включил чат, если вдруг что-то не могли говорить. В общем, вот мы приходим в сад, вот, локация. И дальше вот этим ним говорим. И он нас отправляет в второе третье. Всем пока.